Насколько я разумею, тут есть не столько в вовыти, а сколько якости ведносены у сами родины, так, тобто между батьками и дитинку. На сколько вони доверовены, на сколько вони щерите Так, однозначно сказать, что вот только условия и только эта среда, да, это повлияло. Это можно говорить, что необычное время, да, у нас выросли исключительно неблагополучные люди. Но мы имеем поколение как тех людей, которым э, которые пошли на путь правонарушений, ну и тех людей, которые и активно отстаивали порядок и могли что-то созидать, творческие люди. То есть без изменения адреса целиком верно выховать здоровую дитину с нормальными установками с точки зрения родины. Родители могут предложить референтную группу важную, то есть есть возможность посещать различные коллективы, да? например, это будет коллектив спортивный, где дети достаточно мотивированы, они стараются достичь каких-либо спортивных результатов, и у них несколько иная среда и несколько иная культура, нежели, например, у всех, которые танцуют. Там есть своя специфика, и почувствовать, насколько ребенку нужен коллектив, например, спортсменов, или это ребенок более чувствительный и, ну, скажем так, более творческий. Это вот, мне кажется, задача родителей отслеживать, да, что с ребенком происходит, где ему нужно поддержать, а где его нужно отпустить, потому что постоянный контроль вызывает исключительно ну, только неприятие ребенка, и он будет искать мал малейшие возможности просто избежать этого контроля. А понятно, что избежать родительского контроля лучше всего именно в группе подростков, которые ведут, условно говоря, демиантный способ существования. Да, это вот такие вот активные, протестные. Подростки, которые э, ведут себя вызывающие, они делают что-то социально неприемлемое. Но тем не менее, сказать, что в этих группах все 100% поголовно вырастают там, с алкоголиками, тумиляциями, наркоманами, и, это тоже нельзя. Да. Есть масса людей, у которых был определенный опыт в жизни, и они поняли, что это не их им это не подходит, и они продолжали искать себя в другой среде. Вы решили сама же Наташа, она выросла сама в так? Безусловно, конечно, времена меняются, и соседи меняются, и районы меняются. Но та уверенность, что мы со всем справимся и мы все преодолеем, она остается. Она остается с ребенком, когда ему один год, когда ему два года, и когда ему 20 лет она ему нужна. Мне кажется, в качестве примера уместно будет привести ситуацию с теплицей. То есть э, есть растения, которые при неблагоприятных условиях окружающей среды, они выращиваются в теплице. Да? Вот. Но э, приходит время, и его необходимо пересадить ну, там, в открытый грунт, иначе оно не даст тех плодов, э, которые от него ожидают. Или же это будут какие-то там, например, помидоры, которые не имеют настоящего томатного вкуса. И если передержать это растение в теплице, оно будет не готово к неблагоприятным окружающим условиям окружающей среды, к дождю и, или же граду, оно просто погибнет. Понимаете, точно так же и с ребенком. Если его уходить или лить, и не давать ему возможность самому э, падать, набивать колени, ему не давать возможность э, завязывать шнурки, не давать возможность отстаивать свое мнение на детской площадке, отбирая его любимую лопатку, он не получит этот опыт из книг. Э, он нигде его не получит без взаимодействия. Можно понять тревогу родителей, которые обеспокоиться о нестабильности окружающего мира, о его враждебности относительно. Но так это восприятие родителей. И им тоже нужно понять, что ребенку здесь жить. Они не могут за него выстроить его жизнь и понять, что ему лучше, несмотря на их богатый опыт. Потому что их ребенок – это не они. Он совершенно другой человек. Им нужно приобретать свой опыт, набивать собственные шишки. Иначе он не вырастет, даже если это будет 20-летний, 30-летний молодой человек или девушка. Они будут, могут быть личностно незрелыми, они могут оставаться инфантильными внутри. Это будут те дети, которые пасуют перед опасностью. Они будут не готовыми брать на себя какую-либо ответственность. Им будет очень тяжело. Есть подковую схильность до суициду. Марина. Суицид – это есть не что иное, как ответная реакция на невозможность справиться с какими-либо сложностями. Ведь суицид – это последствия чего-то. Последствия неумения разрешить какой-либо конфликт. Конфликт может быть настолько острым, что суицид может быть попыткой наладить диалог родителями, со значимыми взрослыми. То есть это может быть последним криком о помощи. Сказать, что суицид это наследство, нет. Скорее всего, здесь может наследоваться навык или даже способ взаимоотношения с окружающими, способ разрешения установления контакта с окружающими, способ выхода из тяжелых кризисных ситуаций это то, что у ребенка воспитывается, то, что он видит, слышит и чувствует в отношении, в отношении к себе ну, со стороны взрослых. Мы с человеком замысливаемся про то, чтобы сыновить дитину, но боимся, что не знаем его батьков, и может спадковость там не очень добра. Кто же знает, что из него вырастет? Алина, Водолазький район безусловно родители которые хотят установить ребенка они делают очень серьезный шаг и для этого очень важно почувствовать ту внутреннюю позицию почему они это делают для чего они усыновляют это ребенка этого ребенка риск существует колоссальный как при естественной беременности так и при усыновлении ребенка потому что гарантировать то что вот у замечательные родители, мама экономист, папа профессор, и из него получится не менее академик, мы тоже не можем. Понимаете, точно так же и из детей, которых установили, ухирели, получаются прекрасные дети, те дети, в которых вкладывают душу. И единственное, о чем я могу сказать с большей уверенностью, о том, что семья даст этому ребенку несоразмеримо больше, нежели он может получить в ситуации дома-морютки детского дома впоследствии. Мій син завжди був чимним і слухняним з самих малих років був домашньою дитиною. Зараз йому 14, і Бачимо, ми що почав він пиячити. Він сам не такий, але компанія, з якою він зв'язався, дурна. Що робити, як таке могла статися з нашим хлопчиком, коли ми виконували його кожне бажання? Тетяна Олексіївна Лозова Все достатньо логічно. У нас есть ребенок, каждое желание которого родители старали себя, старались удовлетворить. Да, Зная современные условия, достаточно сложно удовлетворить прямо каждое желание ребенка. Я думаю, что им не все, все решения были приятны и легкие в, в отношении и морального ощущения, да, и финансового. То есть каким-то образом они себя ограничивали и от этого наверняка страдали. Вот. Мы имеем ребенка, который может не слышать слова «нет», который привык, я предполагаю, да, к безграничности, вседозволенности, неспособности понять, что же именно ему нужно и для чего это нужно, неспособность соразмерить свои желания и свои импульсы с желаниями и возможностями окружающих, то есть ну, такой получается безграничный ребенок, который совершенно себя как-то вот чувствовал. И по мере его роста и развития он встречает не только родителей, которые готовы ему его во всем поддерживать, во всем, во всем потакать и как-то э, его оберегать. Да? Он сталкивается с учителями, которые ему этим может, совсем не нравятся, он сталкивается со сверстниками, одноклассниками, которые далеко не готовы поступиться внутренними позициями для того, чтобы данному конкретному мальчику было хорошо. Они не готовы жертвовать. И столкнувшись с этой ситуацией непереносимости, да, сложности вот этой вот фрустрации, он пошел тоже по пути наименьшего сопротивления. Он выстраивает э, тот опыт, который даст ему ощущение э, псевдосвободы, псевдовеселости и спасет его от, от той внутренней тревоги и переживания, что, собственно говоря, чего происходит. Я же такой хороший, такой же замечательный. Э, для меня тут все вокруг меня вертится. Вот все должны вот как-то... Э, делать мне хорошо, а этого не происходит. И вот эта вот тревожность и, и напряжение, оно очень хорошо наиболее простым, наиболее доступным для современного человека образом позволяется с помощью спиртного... Хастити свою дитину дорослом. Дитина ще відчуває повагу і любов до себе у родині, менше шукає авторитетів на вулиці. І основа здорового виховання навчити дитину справлятися без нас. А ми чекаємо на ваші історії та питання за милом. Життя ще простіше не прощаємось.